درباره آمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день, и выстаивает молитву, и платит закат, и не боится никого, кроме Аллаха. И возможно, что такие будут из числа наставленных. Альхамдулиллах, Всевышний Аллах дал возможность Ахмадийской мусульманской общине Швеции построить вторую мечеть, и этой мечети дано название Махмуд. Маша Аллах, вся община, и мужчины, и женщины, очень активно и искренне участвовали в строительстве этой мечети. Местная ахмадийская мусульманская община очень маленькая, но у них были большие планы и большие расходы.
В ней есть пожилые люди, женщины и дети, которые не зарабатывают. Но те, кто зарабатывает, очень активно участвовали в строительстве мечети и жертвовали столько, сколько могли. И женщины тоже не отставали от мужчин. Они тоже установили пример оказания предпочтения религии перед миром. Каждый человек имеет свои мечты и свои нужды. И особенно в это время, когда мирские интересы притягивают к себе, мусульмане Ахмади установили такие примеры совершения пожертвований, видя которые человек приходит в изумление. В планах общины Швеции было не только строительство мечети, но и строительство других зданий, дома миссионеров и покупка земли для новых центров. И кроме этих пожертвований, они делают обязательные финансовые взносы. И также они помогают своим родственникам, которые живут в странах третьего мира и имеют низкие доходы. Одним словом, в общине есть много людей, в природе которых уже присутствует большое желание совершать пожертвования ради Аллаха. И этот дух вдохнул в нас истинный и преданный слуга святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованный Мессия и Махди, мир ему. И обетованный Мессия мир ему сам выражал удивление, видя, какие финансовые пожертвования совершают члены его общины. И сегодня также члены общины совершают такие большие пожертвования, видя которые человек приходит в изумление. Это является милостью Аллаха. Это является исполнением того обещания, которое Он дал обетованному Мессии мир ему. Он дал ему обещание, что он всегда будет удовлетворять его нужды. Согласно той информации, которую мне сообщили, общие расходы на эту мечеть, на миссионерский дом, на офисные помещения и библиотеку составили 37 миллионов шведских крон. И в фунтах это составляет 3,2 миллиона фунтов. И также здесь строится большой зал и кухня. Строительство зала сейчас заканчивается, и организаторы думают, что еще предстоят расходы в размере 8-10 миллионов крон. Как и везде у нас делается в общине, много денег здесь тоже экономится за счет добровольного служения волонтеров.
Здесь также работало много волонтеров. Мне сообщили, что были такие люди, которые после своей основной работы постоянно добровольно работали на строительстве мечети, и они приходили домой только на несколько часов. Они делали это для того, чтобы побыстрее завершить строительство мечети. Но несмотря на все их усилия, строительство мечети еще не завершено. Обычно, когда подрядчики и строители начинают какое-то дело, они заканчивают его тогда, когда им угодно. Организаторы должны были все это учесть и потом приглашать меня. Как бы то ни было, пусть Аллах наградит всех людей, которые принимали участие в строительстве мечетей и всего этого комплекса. Эта мечеть очень красивая, и местные жители тоже хвалят ее красоту. 2 дня назад у меня состоялась встреча с журналистами, представляющие различные газеты, и с корреспондентом одного радиоканала. И они сказали мне, что это очень красивая мечеть, и она стала еще одним украшением их района. Дети общины тоже установили новые образцы пожертвований. Некоторые из этих образцов я сейчас представлю вашему вниманию. Одна 11-летняя девочка накопила несколько сотен крон из своих карманных денег. И все эти деньги она пожертвовала на строительство мечети. Еще одна девочка, которой тоже 11 лет, дала амиру общины или тому, кто собирал деньги на строительство мечети, 500 крон. И она сообщила, что эти деньги она получила, продав 2 своих попугаев. И она пожертвовала эти деньги на строительство мечети. Здесь, в этих западных странах, дети любят держать дома животных. Но эта ахмадийская девочка дала предпочтение религии перед своими домашними животными и отдала предпочтение строительству мечети перед своим увлечением. На самом деле, истинным интересом является отдавать предпочтение довольству Всевышнего Аллаха, и это понимают ахмадийские дети, которые с детства слышат слова святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Кто построит мечеть в этом мире, тому Аллах построит дом в раю. И также святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: самым лучшим местом в городе является то место, где находится мечеть. И также он сказал: постройте мечети в своих племенах, в своих кварталах и в своих городах. И поэтому мы всегда стремимся построить новые мечети. Журналисты всегда задают мне вопрос: почему вы решили построить мечеть в нашем районе? И здесь тоже мне задали этот вопрос. Я отвечаю им: мы не стремимся построить мечеть в каком-то особенном месте. Мы хотим построить мечеть в том месте, где живут члены нашей общины. И мы строим мечеть ради того, чтобы они могли поклоняться своему владыке. Одна девушка была в Этикафе, и она связалась с руководителями общины и пожертвовала на строительство мечети свои золотые украшения. И хотя эти украшения казались не очень дорогими, но это было все, что она имела. И она сказала, что их подарили ей ее родители. И она настоятельно просила того,
кому она передала эти украшения, о том, что ее родители ни в коем случае не должны узнать, что она пожертвовала эти украшения на строительство мечети. Еще одна девочка, являющаяся Вакфинино, все свои карманные деньги и украшения сложила в конверт и написала на нем: «Кроме этого, у меня нет ничего, что я могу дать Всевышнему Аллаху ради строительства этой мечети». И потом она положила этот конверт под подушку своего отца. Есть такие девушки, которые недавно вышли замуж и еще не получили в полной мере наслаждение от ношения своих украшений. Но они пожертвовали свои украшения на строительство этой мечети. Есть такие женщины, мужья которых дали обещание совершить очень большие пожертвования на строительство этой мечети. И эти женщины тоже пожертвовали свои накопленные деньги и свои украшения. Мне сообщили о том, что были две женщины, у которых не было здесь ничего, что они могли бы пожертвовать. Но в Пакистане они унаследовали от своего отца дом. И они продали этот дом, и все деньги отдали на строительство этой мечети. Был один мужчина, который вместе со своей женой дал обещание сделать большое пожертвование на строительство мечети. Но, к сожалению, они развелись. Когда пришли к нему в дом и напомнили ему о его обещании, его отец сказал: «Какую-то часть должна пожертвовать бывшая жена моего сына». Но этот молодой мужчина сказал: «Я дал обещание, и я выполню свое обещание». И он дал всю сумму, которую он обещал пожертвовать на строительство мечети. Но встречаются и такие люди, которые не дают своей бывшей жене даже то, что они должны давать ей по шариату, закону Божьему. И наш судебный орган вынужден принимать решение об их наказании. Однако они обязаны давать своим бывшим женам то, что предписано шариатом. Но здесь мы видим такого молодого человека, который дал то, что обещала его бывшая жена. И это один из тех людей, которые достойны называться верующими. Один ахмадийский юноша из общины Мальмё, который имел только временную работу, и кроме этого еще где-то подрабатывал, дал обещание пожертвовать 10 тысяч крон на строительство мечети. И когда его призвали сделать большие пожертвования, он пообещал пожертвовать 100 тысяч крон. А на следующей неделе он пришел в мечеть и пожертвовал 50 тысяч крон. И когда его спросили, где ты взял такую большую сумму, он сказал, что продал свою машину и принес все, что у него было накоплено. И Всевышний Аллах, благодаря этому пожертвованию, даровал ему постоянную работу, и он купил машину лучше, чем у него была раньше. Это тот дух жертвенности, который мы наблюдаем среди мусульман Ахмади повсюду. Это не является особенностью только мусульман Ахмади Швеции. Этот дух жертвенности виден по всему миру. Но я рассказал вам лишь о некоторых из многих событий и проявлений образцов жертвенности. Сейчас я немного расскажу о строительстве мечети и ней самой. Землю, на которой построена эта мечеть, подарил общине уважаемый Ихсанулла Сахиб. Площадь этого участка земли составляет 5000 квадратных метров.
заявление на строительство этой мечети было подано в 1999 году. Мечеть находится на возвышении, и рядом с ней проходит главное шоссе. Оно соединяет Швецию с Норвегией и с другими европейскими странами и соединяет Мальмё с другими крупными городами Швеции. Движение на этом шоссе очень интенсивное. Мечеть видна издалека. И таким образом эта мечеть передает послание о единобожии каждому проезжающему по этому шоссе. Общая площадь всех зданий, построенных на этом участке, составляет 2353 квадратных метра. Всего построено 5 больших зданий. Самое большое здание – это мечеть Махмуд, площадь которой составляет 1494 квадратных метра. Затем спортивный зал, площадь которого 700 квадратных метров. В мечети есть 2 зала, один для мужчин и на 2-м этаже зал для женщин. Обычно задают вопрос, почему женщины совершают намаз в отдельном здании. Но здесь, в этой мечети, есть 2 зала, и они полностью похожи. В каждом зале могут молиться по 500 человек. И кроме этого, в спортивном зале могут совершать намаз 700 человек. И таким образом, 1700 человек могут одновременно совершать намаз в этой мечети. Сегодня пришло много гостей, и поэтому видно, что мечеть заполнена. Но в обычные дни видно, что пока эта мечеть для местной общины очень большая. Если все члены общины Швеции соберутся в ней, то свободной останется половина мужского зала и половина женского зала. Поэтому обязанностью каждого члена этой общины является увеличить численность своей общины. Они должны удалить то недопонимание, которое возникло относительно ислама, и они должны привлекать людей к единобожию. То, что вам разрешили построить здесь мечеть, является благодетельностью этого государства и этих людей, которые здесь живут. И самое лучшее, что вы можете сделать для них за это сделать так, чтобы они приблизились к Аллаху. И тогда будет выполнена ваша обязанность по отношению к этой мечети. Вы сами должны совершать намазы в этой мечети и приглашать других людей к поклонению Аллаху. Вы должны проповедовать людям религию мира, ислам. Обетованный Мессия мир ему, обращая наше внимание к этому, в одном месте своих писаний изрекает: в настоящее время наша община очень нуждается в мечетях. Мечеть является домом Аллаха.
считайте, что в том городе или деревне, в которых построена мечеть, заложен фундамент развития общины. Если есть такая деревня или город, в которых живет очень мало мусульман, или их нет совсем, и вы хотите развивать там ислам, то вам следует построить там мечеть, и Бог сам приведет туда мусульман. Но при условии, что эта мечеть была построена с чистым намерением, и вы сделали это дело только ради Аллаха, и в него не примешаны какие-то личные интересы. В этом случае Бог вложит в это дело благословение. Община должна иметь свои мечети, в которых должен быть имам из своей общины, дающий наставления. И члены общины должны сделать так, чтобы всем вместе коллективно совершать молитву в этой мечети. Большое благословение содержится в единодушии, а разделение создает раздор и разногласия. А сейчас такое время, когда мы должны развиваться в единодушии и единстве. И мы не должны обращать внимание на мелкие вещи, которые становятся средством раздора. Это наставление является тем, что мы должны помнить, потому что обетованный Мессия мир ему сказал, что строительство мечети является средством для создания единства. Это должны помнить все мусульмане Ахмади, живущие в Дании, Норвегии и во всех других странах. Мы должны помнить это наставление, о котором другие мусульмане уже забыли, и по этой причине у них появилось много нововведений и деградация в нравственности. И они забыли обычаи ислама. Мы должны забыть о своих личных интересах и должны отдавать предпочтение снисканию довольства Всевышнего Аллаха. Мы должны извлечь урок из того, в каком состоянии находятся другие мусульмане. Мы должны создать в себе единство, поступая согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Обетованный Мессия мир ему, давая нам наставление относительно мечети и совершения намаза, изрекает: Всевышний Аллах обещал большую награду за совершение коллективной молитвы для того, чтобы среди мусульман было создано единство. И Он так настойчиво говорил о единстве, что сказал, что ваши ноги должны находиться на одной линии, ваши ряды должны быть ровными, и вы должны стоять так, чтобы ваши плечи были плотно прижаты друг к другу. Это означает, что вы должны быть подобны одному человеку, и свет одного человека проникал бы в другого. Хазур поясняет, потому что люди обладают разным светом. У кого-то его больше, и у кого-то меньше. Обетованный Мессия мир ему изрекает: это ради того, чтобы было удалено то различие, которое возникает из-за собственного эго и самолюбия. Хазур поясняет, то есть желанием обетованного Мессии мир ему было, чтобы у нас не осталось эгоизма и самолюбия. Обетованный Мессия мир ему продолжает: хорошо запомните, человек обладает таким качеством, посредством которого он впитывает в себя свет других людей. И для создания этого единства он дал повеление ежедневно совершать намазы в мечети своего квартала. И один раз в неделю совершайте коллективный намаз, джума-намаз в мечети своего города. И 2 раза в год собирайтесь в том месте, где совершается праздничный намаз. И 1 раз в год мусульмане всего мира должны собираться в Байтуллах, в доме Аллаха,
цель всех этих повелений — создать в мусульманах единство. Хазур поясняет, то есть цель всех этих повелений, начиная с намаза и до хаджа, сделать мусульман единой уммой, общиной. Но, к сожалению, сейчас среди мусульман существует много разногласий. Мы являемся теми, кто должен восстановить образцы этого единства. И мы должны показать миру истинные учения ислама. Обетованный Мессия мир ему изрекает: главная красота мечети заключается не в зданиях, напротив, она в тех, молящихся в ней людях, которые с полной искренностью совершают в них молитвы. В ином случае эти мечети будут словно пустыми. Мечеть благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была очень маленькой. Ее крыша была сделана из веток финиковой пальмы, и во время дождя с нее стекала вода. Красота мечети в молящихся в ней людях. Во время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мирские люди построили мечеть, названную Масджид Зарар, мечеть, приносящая вред, которая была полностью разрушена, и от нее не осталось и следа. Относительно мечети есть повеление, что они строятся ради укрепления праведности. Одним словом, относительно мечети есть повеление, что она должна строиться ради богобоязненности. И те образцы искренней жертвенности, которые показали мужчины, женщины и дети, совершая пожертвования, доказывают, что учения и мольбы обетованного Мессии мир ему дали понять, что надо отдавать предпочтение религии перед миром. У нас нет никаких мирских интересов, к достижению которых бы стремились бы посредством строительства этой мечети. Эта мечеть была построена для поклоняющихся людей, чтобы, следуя по пути Всевышнего Аллаха, они обрели довольство Всевышнего Аллаха. Одним словом, после совершения каждого благого деяния мы не должны забывать о той цели, ради которой мы начали это благое деяние. Не думайте, что, построив эту красивую мечеть, мы выполнили все свои обязанности. Главное наше дело началось после строительства этой мечети. И мы должны помнить о своих обязанностях. Всевышний Аллах изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Нам надо помнить об этой цели своего сотворения, и мы должны оживить свои мечети. Хазрат Абу Хурайра сказал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: коллективный намаз в 27 раз превосходит намаз, совершенный человеком в одиночестве. И в другом хадисе говорится, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что коллективный намаз превосходит намаз, совершенный в одиночестве дома или на рынке, в 25 или в 27 раз. Это из-за того, что после того, как человек, совершив омовение, направляется к мечети, то за каждый его первый шаг, который он делает к мечети, его степени у Всевышнего Аллаха увеличивается. И на каждом его втором шаге стирается один грех. Когда кто-то из вас сидит вместе совершения намаза, не нарушая своего омовения, ангелы просят за него: «О Аллах, прости его!
у Аллах смилуйся над ним. В одном хадисе повествуется, что когда человек сидит в мечети в ожидании намаза, он получает за это такую же награду, как за совершение намаза. В одном повествовании говорится: тому, кто направляется к мечети утром и вечером, Всевышний Аллах готовит гостеприимство в раю. Одним словом, те, кто посещает мечети для совершения намаза, становятся гостями Аллаха. Мы должны благодарить Всевышнего Аллаха за строительство этой мечети, создавая еще большую любовь между собой. И это касается всех мусульман Ахмади, где бы они ни жили. Мы должны выполнять свои обязанности по отношению к этой мечети. Мы должны в большей степени, чем прежде, показать лучшие образцы следования исламским учениям. अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में अपनी मेहमान नवाजी का सामान तैयार करता है। बस मस्जिदों में आने वाले अल्लाह ताला के मेहमान होकर रहते हैं। इस मस्जिद की तामीर की शुक्रगुजारी आपस में पहले से बढ़कर प्यार और मोहब्बत के, как сказал обетованный Мессия мир ему, мечеть будет причиной развития общины. Однако, если наши практические деяния не будут соответствовать учениям ислама, то строительство мечети не принесет пользы. И хотя красивый купол этой мечети, находящийся рядом с главным шоссе, будет привлекать к себе внимание людей, но истинная красота мечети состоит не в этом. Истинная красота мечети будет проявлена тогда, когда молящийся будет выполнять обязанности своего поклонения и будет проявлять духовную красоту. Те, кто совершал финансовые пожертвования по причине временной или постоянной страсти, заслуживают похвалы. Есть такие люди, которые уже много лет работают на строительстве этой мечети, и они совершают постоянные пожертвования. Но эпоха постоянных пожертвований началась только что, и поклоняющиеся в этой мечети должны заменить физическую красоту красотой духовной. मुसलसल कुर्बानियों का दौर तो अब शुरू हुआ है कि इस मस्जिद के ज़ाहिरी हुस्न को रूहानी हुस्न में बदल दें। Это то большое дело, которое мы должны совершить. Духовная красота достигается посредством постоянного труда. И каждый мусульманин Ахмади должен пообещать себе, что он будет прилагать постоянные усилия ради продолжения этой духовной красоты. В начале проповеди я прочитал аят из суры Ат-Тауба. Перевод этого аята следующий. «Обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день, и выстаивает молитву, и платит закат, и не боится никого, кроме Аллаха». И возможно, что такие будут из числа наставленных. Одним словом, целью строительства мечети является вера в Аллаха. И вера в Аллаха совершенствуется тогда, когда человек спасает себя от всякого ширка. И затем следует веровать в последний день.
жизнь будущего мира лучше, чем жизнь в этом мире. Если человек будет размышлять об этом, то он будет прилагать все свои силы для получения благ будущего мира, вместо того, чтобы прилагать все силы для получения благ этого мира. В одном месте Священного Корана Всевышний Аллах изрекает: «Поистине обитель будущей жизни лучше для тех, кто богобоязнен». В хадисе говорится: один человек построил для себя дом, обитель будущей жизни, посредством строительства мечети. Но оживление этого дома зависит от оживления мечети с богобоязненностью. То есть вы будете выполнять свои обязанности по отношению к мечети тогда, когда вы сами будете следовать по пути богобоязненности. Относительно богобоязненности обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек: для того, чтобы стать богобоязненным, вначале обязательно следует отбросить от себя такие, хорошо известные всем безнравственные качества, как прелюбодеяние, воровство, нарушение прав человека, действие на показ, надменность, презрение и скупость. Следует отбросить все эти вещи и, напротив, следует развиваться в высокой нравственности. Следует поступать с людьми с сочувствием, с высокой нравственностью и вежливостью. Следует проявлять истинную преданность и правдивость. Следует искать те деяния, которые заслуживают восхваления самого высокого уровня. Благодаря этим качествам человека можно назвать богобоязненным. Поистине богобоязненным называются те люди, которые собрали в себе все эти качества. То есть, если кто-то обладает только одним хорошим нравственным качеством, он не будет назван богобоязненным. Например, хорошо платящий взносы или регулярно совершающий намаз человек обладает хорошими нравственными качествами. Но пока он не вбирает в себя все хорошие нравственные качества, он не может стать богобоязненным. Как я уже сказал, наши обязанности после строительства этой мечети увеличились, и мы должны совершить в себе большое духовное преобразование и должны обращать внимание к выстаиванию пятикратного коллективного намаза. Красота этой мечети зависит от количества молящихся в ней людей. И эти молящиеся должны совершать намаз, будучи искренними пред Богом. И затем в этом аяте Всевышний Аллах обращает наше внимание к уплате заката. Посредством уплаты заката обращается внимание к выполнению своих обязанностей по отношению к бедным людям. То есть истинный верующий верит в Аллаха и в последний день, выстаивает молитву и платит закат. Самый лучший способ очищения своего имущества – это расходовать деньги на пути Аллаха и расходовать деньги на выполнение своих обязанностей по отношению к другим людям. Мы видим, что только мусульмане Ахмади правильно поняли важность финансовых пожертвований, а другие не поняли этого. Всевышний Аллах во многих местах Священного Корана обратил наше внимание к уплате заката. И также Он обращает наше внимание на расходование своего имущества на Его пути. Некоторые люди обвиняют общину в том, что в системе общины мало внимания уделяется уплате заката,
а больше внимания уделяется уплате взносов. Однако закат является основным элементом ислама. В этом они не правы. Вообще не постоянно обращается внимание тех, кто должны платить закат, на уплату заката. Во многих своих проповедях я раскрыл эту тему. И поэтому, как можно говорить, что мы не обращаем внимания на этот аспект? Халифат имеет очень тесную связь с уплатой заката. И в аяте, следующем за аятом Истихлаф, в котором содержится пророчество о халифате, Всевышний Аллах обращает наше внимание на выстаивание намаза и уплату заката. Но закат не обязан платить каждый человек. Для него есть особые условия. Из средств, уплаченных в качестве заката, недостаточно для удовлетворения многочисленных нужд общины. Поэтому внимание членов общины обращается на уплату взносов. И вместе с обычными взносами существуют еще взносы аль-васията для вступивших в систему завещаний. Есть еще обязательные взносы для членов общины, которые каждый мусульман Ахмади должен платить ежемесячно со своего дохода. И эту систему установил сам обетованный Мессия мир ему. Но это не является основной темой моей сегодняшней проповеди. Я рассказал об этом в качестве дополнения. Я сказал о том, что строительство мечети увеличивает наши обязанности, и мы должны выполнять эти обязанности. И мы можем выполнить эти обязанности, создав прочную связь с Богом, размышляя о будущей жизни, увеличивая уровень своей богобоязненности, стремясь к снисканию довольства Всевышнего Аллаха, совершая коллективные намазы и проявляя сочувствие к людям. Ислам вновь обретет утраченное величие посредством обетованного Мессии мир ему. И он уже обрел его. Потому что он пришел, будучи истинным слугой святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его ниспослал Всевышний Аллах. И он установил истинные образцы учения ислама и восстановил утраченное уважение к исламу. Он является печатью халифов, преемников. Вашей обязанностью является сообщить миру о красоте ислама. Цель пришествия обетованного Мессии мир ему заключается в том, чтобы показать миру красоту ислама. Второй аят, который я прочитал в начале проповеди из суры Хадж. В этом аяте Всевышний Аллах изрекает: тем, которые, если упрочиваем мы их на земле, выстаивают молитву и платят закат, и приказывают одобряемое, и запрещают порицаемое. И Аллаху принадлежит исход всех дел. И как я уже сказал, ислам вновь обретет утраченное им величие посредством системы Ахмадийского халифата, установленного после него обетованного Мессии мир ему. Сегодня в мире есть только одна община, это Ахмадийская община, у которой есть система халифата. И Ахмадийская община распространяет правильное учение ислама, распространяет послание Всевышнего Аллаха и строит мечети ради того, чтобы в них поклонялись Всевышнему Аллаху. И эти мечети не являются местами для создания смут и ссор. Эти мечети являются средством для обретения величия ислама.
То есть посредством них распространяется учение ислама, и ислам получает силу и уважение. И это является большой обязанностью каждого мусульманина Ахмади, и он должен размышлять об этой своей цели. Поэтому мы должны выполнять свои обеты и должны стремиться поступать согласно желанию Всевышнего Аллаха. Учитывая наставление этого аята, вы должны просить помощи у Всевышнего Аллаха, потому что тем слугам Аллаха, которые просят у Него помощи, даруется помощь Всевышнего Бога. Если человек является истинно верующим, то Всевышний Аллах обязательно помогает ему. Истинный верующий все свои способности и силы расходует на благо человечества. Это является отличительным признаком истинных верующих. И они также выполняют свои обязанности перед Аллахом. Они имеют в сердце страх перед Всевышним Аллахом и увеличивают свою веру. И они проживают свою жизнь с богобоязненностью, и они приказывают одобряемое и запрещают порицаемое. Пусть Аллах даст нам возможность понять все это. Пусть все мы станем теми, кто выполняет свои обязанности перед Всевышним Аллахом. Пусть мы увеличиваем любовь между собой. Пусть мы станем выполняющими свои обязанности по отношению к мечети и проповедованию. Эта наша страсть финансовых пожертвований не должна быть временной. Мы должны использовать эту страсть для духовного роста, чтобы мы выполнили тот обет верности, который мы дали имаму времени и самозабвенно любящему святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованному Мессии и Махди, мир ему. Пусть Аллах каждому из нас даст возможность сделать это. बल्कि रूहानी तरक्की के मुस्तकिल जोश को अपनी हालतों में तारी करने वाले और जारी करने वाले हों, ताकि इस ज़माने के इमाम और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक के साथ जो हमने अहद बैत किया है उसे पूरा कर सकें। अल्लाह ताला हर एक उसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر